Он не стал ничего трогать в своей однокомнатной душной малогабаритке. На всем толстым слоем лежала пыль, хотя форточки были закрыты. Только принял ванну, переоделся и, вызвав такси по телефону, поехал в аэропорт. В пути бегло просмотрел 2 письма, извлеченные из почтового ящика. Оба были от родителей из Ленинграда. Они спрашивали, взял ли он отпуск, и если взял, то почему не приезжает. Разумеется, вместе с женой. В Ленинграде стоят небывало жаркие дни. Вода в Неве и в заливе настолько прогрелась, что вполне можно купаться. Он наперед знал содержание писем, как и то, что после отпуска будет летать по новой трассе, уже не в Адлер, а в Ленинград. Это оформлено приказом, поэтому и не поехал к родителям. И без того будет часто с ними видеться. Кроме того, ему подолгу у них не жилось, хотя отношения и были наилучшие. Он чувствовал, пора всерьез отпочковаться, жить своим домом. А теперь все осложнялось из-за Наты. Когда они поженились, то приезжали к его родителям. Ната понравилась им, а он до сих пор не сообщил им, что расстался с нею. Немало будет расспросов, вздохов, сетований, особенно у матери. Отец тут сдержаннее. Всего этого не миновать, но пусть будет поменьше. И когда появляешься в гостях наскоком на считанные часы, то можно избежать долгих, изнуряющих откровенничаний. А ведь я удрал с реки, постыднейшим образом удрал, как школяр, который напроказничал и боится, что его застукают. И ему стыдно было вспоминать, как он после ухода Ларисы торопился поставить на лодку мотор и все поглядывал с опаской по сторонам, не появилась ли на берегу Лена или Таисия Даниловна. Аэродром надвинулся типовыми зданиями из бетона и стекла. Воздух вибрировал, содрогаемый гулом моторов, словно за этими серыми корпусами где-то совсем рядом притаилось клокочущее жерло вулкана. Родной Смолину гул, к которому он уже привык, по которому соскучился, и теперь определял на слух, где запускается турбовинтовой двигатель, а где реактивный. И вокзальная сутолока его радовала. Кто-то возвращался из полета, кто-то отбывал, напутствуемый друзьями родными. И здесь, у самолетных трапов, человеческие следы на земле обрывались, чтобы возникнуть где-то за 1000 верст в Москве, в Челябинске или в Новосибирске. Смолин вылез из такси, и его место рядом с шофером тотчас же заняла девушка с букетом белоснежных роз. С юга он услужливо придержал дверцу. «Ага!» — радостно вспыхнула она. «С юга!» В ее глазах все еще были пальмы, кипарисы, море. Смолин не пошел в штурманскую, чтобы повидать товарищей. После отпуска еще насидится там, успеет узнать все аэродромные новости. Сейчас надо было поесть. Как проснулся на песках, так ничего еще и не проглотил. Кинул свой лагерь на произвол судьбы и гнал сюда лодку. Гнал, выжимая из мотора все, что можно выжить. Взбежал на 2-й этаж по винтовой лестнице. В ресторане было людно, жарко. Лопасти вентилятора, вращающиеся под потолком, тщетно старались изгнать из помещения запахи пищи и дым сигарет. Все места были заняты, но у самой стойки возле огромного окна, открывающего вид на взлетно-посадочную полосу и самолеты, стоящие на приколе, находились служебные столики для сотрудников аэропорта. Смолин направился туда. За кофеваркой стояла Ната, в ослепительно-белой, как лепестки лилии, наколке, голубоглазая, светлолицая. Она удивительно вписывалась в интерьер буфета, обставленный горками фарфоровых чашек, бокалами с манговым и апельсиновым соками, разного рода бутылками с яркими наклейками и рекламами Аэрофлота, висящими за ее спиной. Она заметила его, когда он еще был далеко, в проходе,
и, не переставая щелкать никелированной ручкой, по-женски внимательно оглядела его, загорелого, бородатого, в водолазке, плотно облегающей шею, в коричневой замшевой куртке в накидку. «Ты откуда?» – изумленно приподняла тонкие в разлет брови. «С острова Гаити. Охотился на акул». «Похоже», – засмеялась она, расставляя чашки с дымящимся черным кофе на блюдечке и привычно раскладывая сахар в фабричной упаковке. «Что же скоро вернулся? Ведь отпуск еще не кончился?» «Для передышки». Он занял освободившийся стульчик как раз напротив нее. «Хочешь кофе? Налей, и еще коньяку, немного. Сколько сочтешь нужным?» «Твою меру я еще не забыла». «Ну и отлично. А обедать будешь?» «Обязательно. Голоден, как волк. Но сначала отдышусь». «Ну-ну, отдышись. Кто за тобой гнался?» Все тот же внимательный взгляд. «Потом пересядешь туда, и я сама тебя обслужу». «Спасибо». «Скоро придет Герман, уже звонил. Вместе пообедаете». Герман Ключицкий, инженер по эксплуатации самолетов, был ее новым мужем. «А он ничего, неприятностей у тебя не будет?» «Нет», — покачала она головой, — «Герман не унизится до такого чувства, как ревность». Обслуживая посетителей, Ната не переставала разговаривать с ним, тихо, приглушенно. Все у нее получалось легко, четко, как и прежде, когда она была в его экипаже стюардессой. «А борода тебе идет, рыжеватая, почти каштановая, и куртка очень кстати. Помнишь, я советовала тебе носить коричневые цвета? Сейчас в этом еще больше убедилась. И вообще ты отдохнул, посвежел. Нравлюсь?» — насмешливо спросил он, наклоняясь к чашке. Коньяк был уже выпит. Аромат кофе дразняще щекотал ноздри. «Ты мне никогда не перестанешь нравиться. Так, может, еще переиграем?» «Нет, Дима», — засмеялась она смехом счастливой женщины. «Хватит, поигрались. Семейная жизнь — это совсем не то, за что мы ее принимали». «Рад, что познала. А я вот еще не сподобился». В его голосе прозвучала невольная искренность, и Ната внимательно глянула ему в глаза. «Надеюсь, все это время ты не был один?» — спросила после паузы. «Теперь ты мне не жена, и я вправе не отчитываться перед тобой», — дурашливо улыбаясь, ответил он, чувствуя, что коньяк, запитый горячим кофе, начинает оказывать свое действие. «Наоборот, вот теперь ты и можешь быть вполне откровенным. Выволочки не будет, будет добрый совет. Неужели рядом с тобой не было гаитянки или анадырочки, как их там?» «Было, Наточка, все было». Непроизвольно и по привычке он потянулся к ее руке и похлопал. Ничем не выдавая своего смущения, Ната осторожно поглядела на столики, не заметил ли кто из знакомых. «Ну и ладно», — спокойно, без спешки отняла руку и продолжила работу. «А то мне будет неприятно, если начнешь мучиться, переживать. Могут подумать из-за меня. Но мы с тобой знаем, что это не так. Мы просто расстались по обоюдному согласию. И если уж откровенно, то меня оставил ты. Я тебя не оставлял, внутренне оставил. Но этого никому не докажешь. Словом, мы расстались. А если я теперь не одна, то только потому, что чуточку везучее. А может, просто практичнее». «Может», — задумчиво произнес он. «Так что, пожалуйста, не переживай», — продолжала Ната. «Этим заставишь переживать и меня». Она улыбнулась доверчиво, по-дружески, и Смолину стало ясно, что хотя теперь он для нее и никто, но все-таки ей, женщине, чертовски лестно, если все будут считать, что он, Смолин, живет непрекаянно, бобылем, потому что никак не может забыть ее, Нату, свою бывшую жену. Он глядел на нее, такую понятную и такую непонятную, силясь докопаться, что же между ними произошло,
почему семейная жизнь у него с нею оказалась невозможной, а вот с Германом Ключицким, как видно, складывается. Первой забила тревогу Ната. «Ты меня когда-нибудь бросишь», — стала говорить она уже через месяц после свадьбы. Сначала он недоумевал, услышав это, потом стал сердиться. «С чего ты взяла?» «Но я же вижу». «Что видишь?» «Все вижу». Такие диалоги возникали часто после молодежных вечеров, на которые они продолжали ходить. Видит Бог, он не делал ничего предосудительного. Так, по крайней мере, ему казалось. Все время держался возле Наты, танцевал только с ней. Но расфуфыренные девахи, как Ната называла девушек с намазанными очами и взбитыми пышно прическами, почему-то постоянно выбирали его для своих атак. То ли из-за роста, то ли черт знает из-за чего, им одним ведомого. Нахально пялили глаза, а он не имел привычки тушеваться, да и холостяцкие привычки еще не изжил. Спокойно выдерживал эти взгляды. И Ната, свидетель этих дуэлей, терялась. Она была хорошенькой, очень милой, пусть не такой броской, как те, в расклешенных брюках с синтетическими локонами. Ни на одну из них он никогда бы ее не променял. Но как это докажешь? И они возвращались с испорченным настроением, раздраженные, а дома все то же. Ты меня бросишь. И не подумаю. Это ты сейчас так говоришь, а потом, когда я тебе надоем, бросишь, непременно бросишь. Эта настойчивость, признаться, обескураживала его, и ему уже начинало казаться, Ната знает о нем что-то такое, чего он сам не знает. Да, она практичнее и дальше видит свою жизнь. Этого у нее не отнимешь. Ната не захотела иметь ребенка, и только потому, как объяснила она, что он, Дмитрий, рано или поздно все равно уйдет от нее. А ребенок, разумеется, останется с ней, с матерью, значит, безотцовский. И из этого ничего хорошего в его воспитании не получится. Закончив в Свердловске школу стюардесс и проработав всего полгода, она вдруг оставила свою профессию. А ведь именно это сблизило их, любовь к авиации, стремление всю жизнь посвятить ей. И перешла работать в ресторан. Это Смолина совсем озадачило. Он отговаривал ее. «Зачем тебе это? Если трудно летать, то найди другую работу в аэропорту, например, в отделе перевозок, где много женщин». Но Ната настояла на своем. Смолин не мог упрекнуть ее в меркантильности. С ее переходом в их быту ничего не изменилось. Ната была предельно честна, не собиралась жить чаевыми, обсчетом клиентов, к новой работе относилась с тем же старанием, но сделалась вдруг более уверенной в себе. Возможно, трезво оценила свои силы и пришла к заключению, что воздух не для нее. Так можно ли человека за это упрекать? Охлаждение происходило постепенно. Обоим стало тяжело, и они все чаще заговаривали о том, что им надо расстаться. И вот здесь, у этой стойки, Смолин стал частенько замечать Германа Ключицкого, любезничающего с Натой. Не придавал этому никакого значения. Мало ли кто любезничал с ней, и пассажиры, да и кое-кто из летчиков. А когда они расстались, то Ната в тот же день уже была у Ключицкого, чрезвычайно возгордившегося тем, что он, технарь, копающийся в гайках и винтах, как любил прибедняясь называть себя, увел жену у летуна, да еще у такого, как Смолин, чей профиль так и просится на рекламу Аэрофлота. «Ты сейчас из дому?» – спросила Ната. «Да, из дому. Ничего больше моего там не обнаружил?» У них все еще были некоторые тайны, о которых Герману лучше не знать. Ната собиралась поспешно, и в квартире после ее ухода неожиданно обнаруживались ее вещи. Завернув их в газету, Смолин приходил в ресторан
и, выпив чашку кофе, как бы невзначай оставлял сверток на стойке. «Никак не могу отыскать тот розовый бюстгальтер, который мы купили в Сочи, помнишь?» Он кивнул. «То ли в чемоданах затерялся, то ли у тебя там. Если найдешь, принеси». «Разумеется, не отдам же я его гаитянке или анадырке. Да и трудно найти себе новую подругу жизни, чтобы у нее по части форм все было так же, как у прежней. Нахал ты, Димка. Вот еще одна из причин, почему я боялась остаться с тобой навсегда. Ты бы постоянно мне изменял. И не подумал бы. Но я же вижу». За служебными столиками обедали малознакомые люди. Не было ни Яши Амельчука, ни Олега Иващенко. А сидеть там одному без друзей не хотелось, и Смолин повторил заказ. Ната поставила перед ним коньяк и чашку кофе. «Ну а как ты живешь?» – спросил он. «Да как живу? Кручусь, верчусь здесь. Прихожу домой, там начинаю крутиться. Пошли грибы, ягоды, надо запастись в зиму. Достаем с Германом банки, пастеризуем, закручиваем». «Со мной это было невозможно». «Да, Дима», – рассмеялась она, вытирая насухо бокалы полотенцем, – «с тобой это было невозможно». «А еще чем вы заняты?» «Еще, Герман, ты уже знаешь, продал мотоцикл и купил подержанный запорожец. Старенький, да ничего, сгодится. Отшлифовал, покрасил. Вот и ездим после работы, поглядываем, где бы купить сад с домиком. Кажется, уже нашли. Домик скворечня. И сад страшно запущен. Ну, что-нибудь сделаем». «И это со мной было невозможно». «Да, Дима, и это. Ты не стал бы закручивать банки, копать грядки, разыскивать саженцы по городу». «Что же я такое? Как кончу жизнь? Под каким забором? Может быть, погадаешь?» «Под забором не кончишь. Ты парень крепкий, не свихнешься». «Так что же я такое? Что?» «Ты отличный пилот. Все об этом знают. И ты сам знаешь», — улыбаясь, говорила она. «Могу и погадать. Далеко пойдешь в гору. Будешь и командиром звена, и командиром эскадрильи. Кстати, уже поговаривают, что вместо Манюшкина назначат тебя. Отчего же тогда для меня есть что-то невозможное, а вот для Германа все возможно?» «Вы разные. Поясни. Из тебя вышел бы хороший геолог, бродяга до седых волос, или, скажем, моряк-полярник, по полгода не бывающий дома. Ты любишь охоту, рыбалку, борода у тебя очень полярная. Ты и в самом деле собираешься перевестись в арктическую авиацию?» «Да, если удастся». «Удастся, тебе удастся. Вот и будешь летать на Чукотку, где-то кого-то спасать, где-то там зимовать. А мы уж здесь закатывать банки да искать редкие саженцы». «Все это понятно. Ну, а в семейной жизни?» Все больше хмелее спрашивал Смолин. «Так и буду один?» «Неужели все женщины практичны и только практичны? Неужели среди них не найдется такая, которой было бы хорошо со мной и без банок, и без саженцев? Ищи такую, Дима, ищи». Потому как она метнула взгляд за его спину к двери и приняла деловой вид, он понял, что явился ее новый повелитель, Герман Ключицкий. И скоро его тяжелая короткая рука легла Смолину на плечо. «Привет отпускнику!» «Здравствуй, Герман!» Не оборачиваясь, Смолин пожал ему руку. «Соскучился?» – спросил Герман. И непонятно было из его слов, почему соскучился Смолин. То ли по работе, то ли по своей бывшей жене. «Да, тянет!» – также неопределенно ответил Герману Смолин. «Садитесь скорее за столик, а то вон вваливается куча наших!» Наблюдая за ними, без тени тревоги проговорила Ната и ушла из-за стойки на кухню. Они расположились друг против друга. Герман, широкий, приземистый, по-хозяйски откинулся на спинку стула и достал сигару. Он курил только сигары, считая, что это солиднее.
Все его движения были неторопливы, спокойны, властны. Ната вернулась с подносом, уставленным тарелками. «Что ты такое нам тащишь?» Герман потрепал жену по спине. «Что притащила, тем и будешь доволен». На столе появились салаты из свежих помидоров, густо заправленный борщ, антрикоты и 2 бутылки минеральной воды. Смолин последнее время так привык есть из котелка, что с опасением поглядывал на тарелки. «Отпускник, чувствую, уже позволил себе?» Герман глянул на Смолина из-под нависших бровей. «Я бы тоже не прочь. Да работа. Жду не дождусь, когда свалю все. Тогда закатимся с Натальей куда-нибудь». Он ел быстро, с аппетитом, то и дело запивая еду нарзаном. Почему она выбрала его? Мучился вопросом Смолин. Все исходя из той же практичности. Я могу и грабануться, а у него должность хотя и хлопотливая, но на земле, и ребенок не останется без отца. Уж от него-то она наверняка поторопится родить. Мы с Натальей, если не купим сад, то непременно закатимся на юг, своим ходом. Тележка у нас не очень элегантная, но добежит. Обул в новую резину, все узлы подтянул. А ты, я вижу, с юга. Загар сочинский. А почему бы мне и в самом деле не махнуть на юг? Жить на косе теперь будет непросто. А главное, пропало настроение. И будто подслушав его мысли, аэропортовский диктор объявил о регистрации билетов на самолет, следующий рейсом в Симферополь. Всего несколько часов, и я у моря, огромного, синего, как небо, где никто меня не знает. Буду только купаться, загорать, и к черту всякие знакомства. К черту! Машину твоего дружка Шихова привожу в порядок, говорил Герман, принимаясь за антрикот. Рано его с Ли-2 пересадили, рано. И ты напрасно за него хлопотал. Пусть бы еще годика 2 походил на местных линиях. Вчера сошел с полосы. Задал моим ребятам работы. Хорошо еще, что грунт крепкий, а то бы напрочь вывернул шасси. Вчера был сильный боковой ветер. Что из того, что ветер? Взялся, так делай. Не на телегу посажен. Ключицкий, Смолину это было известно, ни в грош не ставил пилотов, считая, что только он и его помощники делают настоящее дело. А летать-то, мол, при нынешней оснащенности приборами всякий дурак сумеет. Поставь на автопилот, да и листай журнал, дуйся в преферанс. Спорить с ним на эту тему было бесполезно. Почему бы мне и правда не махнуть к морю? Не слушая его, обдумывал Смолин. Уж если я бродяга, и на роду мне написано быть бродягой, так чего же я прилип к той косе? Вспомнилась девушка с букетом роз. Да, на юге сейчас хорошо, все беззаботные, загорелые. И надоело мне торчать на земле, хочу в воздух, хотя бы в качестве пассажира. Решено, лечу. И его жизнь на песчаной косе, Лена, Таисия Даниловна, ее сестра, фельдшерица, так внезапно врезавшаяся в его размеренный речной быт, все отодвинулось, стушевалось, будто ничего этого и не было.